В мэрии Магаса состоялось заседание президиума регионального отделения партии «Единая Россия». Здесь работает больше 400 медиков, функционирует 13 отделений, где врачи проводят с помощью новейшего оборудования сложнейшие операции. В детской республиканской клинической больнице сегодня подвели итоги деятельности за год. Чтобы мамы и папы поняли, что пить успокоительные не обязательно, им дается возможность побыть по ту сторону ЕГЭ. Пусть прочувствуют, каково это. Сегодня в российских школах родители сдавали единый госэкзамен. Студия искусств 15 лет. Юбилей отметили праздничным концертом в кругу коллег и друзей. У меня равновесие хорошо получается, держать на руки, быстро встают. Айда в снежки играть. В Магасе прошли соревнования по зимним массовым видам спорта. Здравствуйте, это новости 24. Ингушетия на втором месте по рождаемости среди регионов Северного Кавказа. За 11 месяцев в республике родились 7126 детей. Умерло 1287 человек. На 1000 жителей республики пришлось почти 16 новорожденных. Лидером рейтинга оказалась Чечня. Здесь родились почти 26 тысяч малышей. Умерло около 6 тысяч человек. Третье место занимает Дагестан. В республике появились на свет почти 42 тысячи деток. Низкий естественный прирост отмечен в Северной Осетии, Карачаево-Черкесии и Ставропольском крае. В детской республиканской клинической больнице прошла отчетная коллегия за прошедший 2019. За 3 года здесь удалось повысить качество оказания помощи детскому населению республики, понизить смертность, закупить современное оборудование для диагностики и лечения различных заболеваний и не только. В планах открыть новый инфекционный корпус. Строительство его должно начаться уже в этом году. Ирина Цичуева продолжит. За 3 года детской республиканской клинической больнице удалось повысить качество оказания медицинской помощи. Здесь работает больше 400 медиков, функционирует 13 отделений, где врачи проводят с помощью новейшего оборудования сложнейшие операции. Цифры для медиков очень важны. Статистика говорит о результатах проделанной работы. За 3 года врачам удалось вылечить больше 20 тысяч маленьких пациентов. Здесь функционирует круглосуточный стационар на 200 коек, плюс 12 реанимационных мест. В медучреждении также есть возможность оказывать скорую помощь экстренным больным с заболеваниями дыхательной системы, сложных сочетанных травм и не только. По словам министра здравоохранения, в рамках различных программ за последние 2 года врачи в ДРКБ получили необходимую технику для лечения и диагностики. В прошлом году уже получили оборудование, у нас прекрасный компьютерный томограф работает, который помогает не только детскому населению, но и периодически здесь получают обследования пациенты из других, и амбулаторные, и стационарные из других больниц. В этом году по нормированному страховому запасу по линии территориального ФОМС, также и федерального ФОМСа, мы получим перечень оборудования, который восполнит базу. Закупить врачи намерены эндоскопическое оборудование для онкологических больных. За последний год увеличилось количество обращающихся именно в это отделение. Выделены дополнительные средства в размере 60 миллионов для приобретения медтехники для ДРКБ. В больнице функционирует отделение клинико-диагностической лаборатории, лучевой и функциональной диагностики, детская хирургия, травматология, педиатрия, соматическое отделение, оказание реанимационной помощи для врачей на первом месте. Из-за квалифицированного подхода удалось понизить процент смертности маленького населения. Наш сегодняшний круглосуточный стационар представлен 9 отделениями, оказывающими медицинскую помощь детскому населению. Это отделение травматологии, ортопедии, неврологическое отделение, пульмонологическое, оториноларингология, отделение кардиоревматологии, хирургическое отделение, педиатрическое отделение, эндокринологии и отделение анестезиологии, реанимации и интенсивной терапии. Дневной стационар на 2 койки мы развернули по профилю детская стоматология, и по всем Северном Кавказе такого отделения нет, чтобы мы лечили детей по ОМС. То есть где дети неврологические,
те дети, которым есть конкретные показания, эти дети у нас лечатся по профилю стоматологии под общим наркозом. Здесь по последнему слову техники оборудована одна большая и две малые операционные. Они позволяют проводить хирургическое вмешательство различной степени сложности. Республиканская детская больница на сегодняшний день оказывает помощь как в плановом, так и в экстренном порядке. В 2019 году всего было госпитализировано 6712 детей, из них в экстренном порядке 2770. Из госпитализированных в 2019 году 6522 ребенка были выписаны с показателем среднего пребывания на койке 9,4 дня. В отчетном году в среднем каждая койка работала 322 дня, что немного выше, чем в 2018 году. Перед больницей стоит ряд задач, требующих скорого решения. Продолжить работу по оснащению отделений в соответствии с федеральными стандартами оказания медицинской помощи, увеличить количество и спектр оказания услуг больницы, провести повышение квалификации медиков. Также до 2021 года в планах построить на базе больницы инфекционный корпус. Все это будет выполнено в рамках национального проекта здравоохранения. Также врачи планируют использовать в работе современную методику. Если говорить о современных технологиях, нами получена лицензия на оказание высокотехнологичной медицинской помощи в стационарных условиях по педиатрии. И в этом году мы планируем после закупа медицинского оборудования расширение видов высокотехнологичной медицинской помощи, оказываемых в больнице. В целях улучшения качества оказания медицинской помощи пациентам с тяжелыми ревматологическими, гематологическими, онкогематологическими, иммунодефицитными и орфанными заболеваниями с 2020 года в структуре отделений больниц планируется открыть стационар одного дня педиатрической и неврологических профилей для ведения генно-инженерных и иммунобиологических препаратов. Кроме всего, на итоговой коллегии отличившихся в работе медиков наградили грамотами и дипломами. Это, пожалуй, лучший стимул для усовершенствования работы для оказания помощи детскому населению республики. Лина Сычоева, Магомед Дидигов, Новости 24. В мэрии Магаса состоялось заседание Президиума регионального отделения партии «Единая Россия». На встрече обсудили подготовку к празднованию 75-летия победы в Великой Отечественной войне, утвердили план работ фракции партии по городу Сунжа. Здесь же вручили билеты новым партийцам. Жаридат Халухоева расскажет об этом. Ход подготовки к празднованию 75-летия Победы в Великой Отечественной войне, пожалуй, самая важная тема на повестке дня партийцев. В частности, говорили о необходимости утвердить состав регионального организационного комитета «Наша Победа». Как было решено на сегодняшнем заседании, возглавлять его будет секретарь Ингушского отделения партии Михаил Элезов. До 9 мая, так и после 9 мая мероприятия, которые будут посвящены юбилейному году Победы в Великой Отечественной войны. И в рамках этого проекта есть такие мероприятия, которые запланированы провести у нас в республике под эгидой партии «Единая Россия». Это первый из них – это диктант Победы, который у нас пройдет на разных площадках по республике Ингушетия. Пройдет российская акция 24 апреля, но вместе с тем важную роль в праздновании юбилея Победы в регионе сыграет конкурс школьных музеев. Ближе к памятной дате оргкомитет выберет самую лучшую экспозицию, посвященную годовщине Великой Отечественной. Есть уголки боевой славы, возможно, они тоже в свое время превратятся в музеи. Также, будет определено чешская помощь ветеранам Великой Отечественной войны, новым ветеранам и работникам тыла. Следующий проект – это проект «Международный субботник», который тоже это федеральный проект, который принимает наше региональное отделение участия, который тоже пройдет по республике. Говорили на заседании о подтверждении плана работ фракции по городу Сунжа. Так, единогласным за всех членов президиума на пост исполнительного секретаря местного отделения был утвержден Батыр Хамхоев. Как отметил Михаил Элезов, в регионе много направлений, требующих внимания, но все они ведут к одному – развитию республики в целом. Так что первое, на чем новый секретарь сделает акцент, это усилит первичное звено как основу партийной сетки.
У нас на территории города Сунжи существует и работают 9 первичных отделений. Там есть опять-таки свой секретарь, совет первичного отделения. И, конечно же, взаимодействие с ними является для нас основной такой задачей для того, чтобы усилить роль партии на местах и через первичное отделение получать информацию о чаяниях, надеждах, о видении и решении тех или иных проблем и задач, которые население ставит и перед законодательной властью города в лице городского совета, перед администрацией города и, конечно же, взаимодействие с нашими жителями. Пополнились ряды регионального отделения партии «Единая Россия» активом города Магаз. Михаил Илезов вручил партбилеты 10 новым членам. В завершение президиума секретарь регионального отделения партии Михаил Илезов пообщался с обновленным составом партийцев, услышал их предложения по развитию тех или иных проектов и пожелал им удачи в дальнейшей работе. Жарадат Хулухоева, Адам Далаков, Новости 24. Чем почивают малышей? Сотрудники Роспотребнадзора по жалобе родительницы на плохое питание и частое отсутствие воды в одном из детских садов республики провели рейд по некоторым дошкольным учреждениям региона. Есть нарушения, по ним будут приняты меры. Все подробности у Светланы Томовой. Анализ проводил ФБУС? Отбирали это массово анализ? Нет, не отбирали. Отсутствие результатов лабораторных исследований на некоторые молочные изделия – это не все нарушения, выявленные сотрудниками Роспотребнадзора в ходе проверки в дошкольных учреждениях. К этому детскому саду у надзорных органов нашлось немало нареканий, устраненных тут же в процессе проверки. Сегодня самое пристальное внимание к продуктам питания, поэтому тщательно смотрят, чем кормят детей. Здесь в холодильнике хранится так называемая суточная проба готовой продукции. Посуду с едой маркируют с указанием времени приема пищи и датой отбора. Делать это необходимо в первую очередь для безопасности ребенка. Суточная проба отбирается для того, чтобы при случае отравления пищевого в детском саду можно было отобрать эту пробу, посмотреть, соблюдалась ли технология приготовления блюд. И помимо этого, в ходе наших плановых проверок и внеплановых, если мы привлекаем ФБУС, в Центре гигиены и эпидемиологии, они отбирают эти пробы на исследование точно так же. Для контроля соблюдения технологий приготовления блюд. Также в ходе проверки в кладовой сыпучих продуктов выявилось отсутствие даты выработки на некоторых закупленных товарах. Это является грубым нарушением. Ответственность в данном случае несет исключительно заведующая детским садом, на которой лежат обязанности контроля при приеме продуктов питания у поставщиков. В основном нарушения, которые были озвучены, по поводу маркировки, мы и ряд других нарушений, конечно, мы можем устранить и устраним, все исправим. Что же касается меню, то в нем нашлись продукты, запрещенные к потреблению детьми. Такие, как макароны по-флотски, блюдо, которое тяжело переваривает детский организм. Как оказалось, ужин также не соответствует нормам. Вареное яйцо, чай с лимоном на ужин. Так не пойдет. Вареное яйцо, оно рекомендуется на завтрак. Это как бы очень, тяжелая пища для детей. Именно вареное яйцо, оно больше рекомендовано на завтрак, но не на ужин. И на ужин обязательно нужно сделать какую-нибудь кашу, блинчики. Еще одна проблема, на которую жаловались родители, это частое отсутствие воды. В связи с этим у работников пищеблока и воспитателей возникают определенные сложности. Так в чем же дело и почему здесь часто отключают воду? Выяснить это мы попытались в местной администрации. Порывы каждый день, 2 и 3-4 порыва. У нас все водотрубы износят большие, старые водолинии. Поэтому бывает даже целый день не бывает воды. Вот такое тоже бывает. Далее сотрудники Роспотребнадзора направились в город Малгобек. В детском саду «Страна чудес» на удивление проверяющих нарушений не нашлось. Здесь практически все соответствовало ГОСТам и стандарту. Правила хранения продуктов также соблюдались. Правда, нашлось несколько замечаний по меню, но они были сразу же устранены. А что касается продуктов, то их, со слов сотрудников, принимают только при наличии сертификата. Продукты нам поставляют в неделю, в месяц, 2-3 раза. Естественно, по заявке мы предоставляем за 2-3 дня
заявку, после этого нам завозят продукты. Естественно, мы проверяем сертификаты, нам предоставляет всю документацию наш поставщик, мы проверяем срок годности этих продуктов. Все это, конечно же, контролируется нами. Еще одно дошкольное учреждение. Здесь также выявлены нарушения. Например, вот эти овощи хранятся на полу, а не в специальных ящиках. Сомнения также вызвала и вареная колбаса. Я здесь не вижу, что она детская. Соответственно, она запрещена. Я понимаю, что там используют за пределами детскую колбасу, которую у нас не изготавливают. Вы эти гяц. Тогда не надо. Нельзя. Не то, что не надо. Как отмечает заместитель Минобра Пятимат Угурчиева, они сами неоднократно вели беседы с поставщиками о необходимости доставлять только исключительно свежие продукты в дошкольные учреждения. Но если они все же попадают в детские сады без маркировки, то это только по халатности самого руководителя образовательной организации. Каждый детский сад должен выставлять заявку на конкурсную комиссию для определения поставщика. Если поставщик не определяется, то руководитель имеет право заключить контракт на 1 месяц с поставщиком для определения, для доставки продукции. Бывают такие моменты, что поставщики иногда недобросовестно относятся к своим обязанностям. Об этом мы приглашали их, мы им говорили. Проводила я совещания с руководителями не принимать продукции без соответствующих документов. Потому что сертификаты все обязательно должны быть. Накладные они должны быть. Поэтому без этой документации мы не имеем права принимать продукцию. Конечно, если они приняли такую продукцию, виновен руководитель образовательной организации, мы будем принимать меры. Такие проверки, по словам представителей Роспотребнадзора, дают возможность на ранней стадии устранить различные нарушения, а обращения родителей в этом только помогают. Были выявлены нарушения в части организации питания. Не было представлено перспективное меню, утвержденное руководителем учреждения. Также после того, как мы осмотрели ежедневное фактическое меню, было выявлено запрещенные продукты, то есть это были макароны по-флотски, которые запрещены в детских садах. Ну и также ряд нарушений требований санитарного законодательства. В 2 последующих детских садах после проведения проверки в части организации питания нарушений выявлено не было, но были также выявлены незначительные нарушения требований санитарного законодательства, которые в ходе нашей проверки были сразу же устранены. По фактам выявленных нарушений будет составлен административный материал и выдано предписание об их устранении. Светлана Томова, Магомед Белакиев. Новости 24. Государственная Дума приняла законопроект о выплате денежного довольствия призывникам в размере 2000 рублей. В эту сумму включен оклад ежемесячной надбавки за выполнение задач, связанных с риском для жизни и здоровья, за руководство воинским подразделением и работу с документами, представляющими гостайну. Закон также предусматривает получение единовременного пособия, равного 1 окладу при увольнении со службы. Отметим, что ведомство также отклонило проект об отсрочке призывникам по возврату кредитов. Изменения коснутся тех, кто проходит службу в российских вооруженных силах и в других войсках уже с января этого года. Трудоустройство, подготовка к форуму «Машук», создание площадок для творческой молодежи и многие другие вопросы и предложения были озвучены на встрече молодых инициативных ребят с представителями Комитета молодежи. Что волнует юное поколение и как оперативно решить наболевшие проблемы, узнавала Диана Дударова. Свое первое заседание комитет посвятил предстоящему ежегодному посланию главы региона. Подготовили вопросы и предложения по развитию республики на предстоящие 12 месяцев. Здесь поднимаются темы политического, социального, научного, экономического характера. Однако, судя по количеству вопросов, проблема развития молодежи остается наиболее актуальной. Создать такую атмосферу, не предмашук, а именно атмосферу где-то за 2 месяца до машука, чтобы определенный человек обучал там
определенное количество человек. Затронули здесь и форум «Ашук», который стал самой мощной площадкой для реализации проектов молодежи. Уже который год участники из Ингушетии показывают отличные результаты и становятся обладателями наибольшего количества грантов. Общественный деятель и активист Аптим Азиев предлагает предусмотреть в республике площадку для подготовки менее опытных ребят к молодежному форуму, где их за определенное время могли бы сориентировать в нужном направлении. Планируем поменять систему, действительно, вот как ты сказал, по подготовке. То есть это будет не просто какой-то официоз, там собрать, провести предмашук, но мы будем создавать рабочую группу определенную. Следующий вопрос коснулся трудоустройства молодежи, а это треть от общей численности населения. Участниками встречи было предложено в первую очередь трудоустраивать волонтеров, активистов, которые не один год трудятся на общественных началах во благо республики. Многие могут разочароваться в том, что на них просто не обращают внимания. Именно вопросы по трудоустройству таких ребят нас беспокоят всех, я думаю. Создание дорог для этих людей, создание возможностей для того, чтобы они могли себя реализовать, это один из наших приоритетов. Озвучили наболевшую проблему с транспортом. Так, к примеру, у многих студентов Ингушского государственного университета пары завершаются в 3 часа. В это время, как правило, у остановки собирается до 400 человек. Маршрутных «Газелей» для их перевозки катастрофически не хватает. 300-400 студентов, нету машин, они стоят почти что до 6 часов. Возможно, как-то закупить эти машины. Отсюда вытекает еще одно предложение. Правда, оно уже на подобных площадках звучало не один раз. Предлагают предусмотреть льготные проезды или социальные билеты хотя бы для тех студентов, которые отличаются хорошей учебой и примерной дисциплиной. Считают, что это стало бы существенной помощью для ребят из малообеспеченных семей. Ведь оплачивать ежедневный проезд, да к тому же с пересадками, довольно затратно для безработных. Можно было бы, в принципе, донести до главы эту идею. Наше дело предложить, мы обязательно этот момент мы тоже озвучим. Хороший очень, да. Вопрос Молодгирея Бузуртанова связан с развитием культурной сферы региона. Молодой человек уже не один год продвигает творческую студию различных направлений. Бисероплетение, кожаное ремесло, живопись. Все это время с коллективом работали на базе фонда, а организовать собственное помещение не получается. Надеется, что в своем послании глава региона поддержит идею создания площадок для творческой молодежи. Возможность более широкой реализации творческой деятельности, потому что в республике зарегистрирована официально только одна школа у нас, художественная, например. Хотелось бы еще, чтобы были площадки, где молодежь могла бы самореализовываться. У меня была цель по проекту организовать такую площадку, но грант не такой большой, чтобы организовать площадку, аренда не предусмотрена. Хотелось бы, чтобы все-таки в этом направлении были изменения. Также затронули социальные проблемы, с которыми столкнулись лично не только участники встречи, но и их односельчане. Так, в селении Новый Редант в отопительный сезон не хватает коммунального ресурса. Из-за слабого газа жители с трудом обогревают дома. Вальтиева просит обратить внимание на вопросы благоустройства. В самых людных местах, а именно где расположена 14-я школа, Гамурзиевская амбулатория, сельсовета, нет освещения. А из-за отсутствия тропинки в прошлом году был совершен наезд на несовершеннолетнего, в результате чего мальчик скончался. Эта авария произошла прямо у этого сельсовета. В рамках встречи молодежь воспользовалась возможностью озвучить свои предложения и ожидания от комитета. Представители НГУ посчитали важным полноценное взаимодействие ведомства с вузом, понимая, что организация и проведение культурно-досуговых мероприятий объединяет молодежь. Ну а представители комитета, в свою очередь, планируют внедрить новые программы. Одна из основных проблем – это возможность реализации молодых людей, то есть самореализоваться именно в нашей республике. Для того, чтобы человек, у которого есть какие-то таланты, есть какие-то способности, чтобы ему не приходилось уезжать из республики для того, чтобы их как-то реализовать. Также представители комитета по делам молодежи и собравшиеся на их первом открытом заседании ребята надеются, что в ежегодном послании главы их идеи и планы найдут свой отклик. Диана Дударова, Магомед Дидигов, Новости 24. В эти 2 дня старшеклассники преодолевают региональный этап Всероссийской олимпиады по английскому языку. Письменный этап – работа с текстовой информацией, лексикой, грамматикой и устный – диалог и монолог. Желающих попробовать свои силы в знании международного языка много. За процессом в 15-й школе Назрани наблюдала Хава Гагиева.
Выражать свое мнение без всякого волнения Фатима Арсанова может не только на английском языке. В багаже у нее также китайский и французский. Кстати, насчет последнего, девочка стала победителем регионального этапа Всероссийской Олимпиады. А сейчас на очереди и английский. Мне кажется, что все-таки английский был немного тяжелее. Там задания письменные именно были немного труднее, чем французский. Вот, устная часть. Сейчас мы проходим устную часть по английскому, и она тоже немного сложная. До этого готовилась, немного в интернете искала, какие задания могут быть в таких олимпиадах. Схожие были, я подготовлена была немного. Региональный этап Олимпиады по английскому языку состоит из двух частей, которые проводятся последовательно в 2 дня. Первая часть является письменной, вторая – устной. Участники Олимпиады – это учащиеся 9-11 классов со всех школ республики. В этом году их сравнительно больше. Вместе с желанием попробовать свои силы растет не только количество участников, но и качество уровня знаний. Вчера первый день этапа, регионального этапа Олимпиады по английскому языку у нас включал 3 раздела. Надо сказать, что дети справлялись с заданиями, но мы пока не смотрели, и конечный результат будет подведен только по окончанию сегодняшнего тура и в течение оставшихся дней. Но если сказать в общем, я наблюдаю, что дети каждый год все сильнее и сильнее. Английский – это международный язык, где навык общения с представителями других культур особенно важен, поэтому многие ученики выбирают его. К слову, Халид Исмаилов считает, что каждый должен уметь понимать английскую речь, чтобы в будущем не возникло никаких проблем. Термины у нас на английском языке, и тем более врачи должны идти на стажировки за границу, потому что я не знаю, буду в России врачом, возможно, в США поеду врачом. Время на подготовку заданий дается 15 минут. Затем ребята ведут диалог с напарником, отвечают на вопросы членов комиссии. Все ответы учеников записываются. Проверять будут грамотность речи, произношение и словарный запас. И если для одних устная часть была легче, то другие признаются, что с удовольствием написали письменную. Помимо пополнения словарного запаса, ребята также узнали новые интересные факты. Use of English, listening, writing и последнее было эссе. Написать эссе. И Use of English 40 заданий, я думаю, это было сложнее, чем ЕГЭ, потому что первые 10 заданий там были про знание стран, английских стран. И там разные их здания и достопримечательности, там описывали, в каком году было построено, и надо было сопоставить. Там был дан список с этими заданиями, надо было сопоставить, какое здание было в каком году построено. Опыт, полученный при участии в Олимпиадах, играет не последнюю роль в достижении хороших результатов, а лучшие из лучших получают возможность после окончания школы получить дополнительные баллы для поступления в университет. Хава Гагиева, Адам Далаков, Новости 24. Показывают на личном опыте. Сегодня ЕГЭ сдавали не выпускники, а их родители. Такая возможность представилась им благодаря всероссийской акции «День сдачи ЕГЭ родителями». Ее придумали в Рособорнадзоре в 2017 году. Пройдя это испытание, взрослые по-другому настраивают своих детей на тест. В Ингушетии на базе 6-й школы проверить свои знания решили порядка 28 человек. Тамара Хашагульгова расскажет. Близится самая горячая пора для будущих абитуриентов – единый государственный экзамен. Процедура сложная и волнительная, и неизвестно, для кого больше – для самих выпускников или для их родителей. Но чтобы мамы и папы поняли, что пить успокоительные не обязательно, им дается возможность побыть по ту сторону ЕГЭ. Здесь все как на настоящем экзамене. Металлодетекторы и видеокамеры. С собой только знания, паспорт и неофициальный символ ЕГЭ – гелевая черная ручка. Только вместо мальчишек и девчонок за партами взрослые. Зарета Кусеева последний раз так волновалась 27 лет назад, когда выпускалась из школы. Но желание опробовать на себе, что ждет ее дочь буквально через год, сильнее всяких страхов. У меня руки трясутся. Бедные дети. Я говорю, через что они проходят. Готовились как? Да, настраивалась, даже чуть-чуть вчера читала, посмотреть, пройтись по вопросам некоторым. С девочкой со своей старшей, вот примерно, потому что мы знаем, что нас ожидает. Поменяться местами с детьми и пройти всю процедуру ЕГЭ от металлоискателя до получения результатов за экзамен сегодня отважились около 30 человек. Кто-то из них штудировал учебники перед экзаменом, а для кого-то, например, Аминат Тумгоевой, каждый день – это своего рода подготовка к ЕГЭ. У нее 4 школьников, и хоть единый госэкзамен им сдавать еще не скоро, она все же решила попробовать свои силы.
Когда я занимаюсь с детьми, я стараюсь и для себя что-то заучить. А определенно для этой школы на сегодняшний день я не готовилась. В отличие от школьников, взрослые сдают только один экзамен. В этом году он по истории. Вначале небольшой инструктаж, а потом можно заполнять бланки и приступать к заданиям. На все про все почти час, куда меньше, чем при обычном ЕГЭ, когда выпускникам дается около 3–3,5 часов. Исполняющая обязанности заместителя председателя правительства Марьям Амриева справилась с экзаменом раньше всех. Но признается, задания хоть и сложные, но выполнимые. Главное – хорошо подготовиться. Экзамен сдать можно. Но я со всей своей ответственностью заявляю, что если не готовиться, и не готовиться очень тщательно, и не за один день, не за два, не за неделю, а готовиться нужно в течение, порекомендовала бы я, года, это очень даже полезная акция. Жаль, что нет здесь такого примера массового участия родителей. Родители участвуют, но участвуют не в полной мере. Вот все родители, я этого не заметила. Критерии оценки взрослого экзамена немного отличаются от привычного школьного. Ответы не высчитываются по бальной системе. Впрочем, это и не важно, ведь сам процесс сдачи ЕГЭ для родителей куда важнее результатов. Родители, это, понятно, они уже давно закончили школу, не очень строго, даже озвучивать результаты никто не будет. Просто они для себя вот эту всю процедуру проходят, а самое главное, вот инструктаж, вот когда проводится инструктаж, как они понимают, может быть, какие-то вопросы у них будут, которые они потом уже дома объяснят детям. Вот такие параметры такие, то есть в лайт-режиме, можно сказать. Всероссийская акция «Единый день сдачи ЕГЭ родителями» проходит по всей стране уже 4-й год подряд. Организаторы в очередной раз пытались показать кухню экзамена изнутри, чтобы развенчать мифы и доказать, бояться ЕГЭ не стоит. Ну а узнать результаты они смогут уже через 2 дня. Тамара Хшагульгова, Асхат Белакиев, Новости 24. Студия искусств 15 лет. Юбилей отметили праздничным концертом в кругу коллег и друзей. Выступили выпускники учреждения, а их ежегодно выпускаются десятки. Юные музыканты и танцоры, у них нет различий между профессией и призванием. Жаридат Холухоева посетила вечер. Яркая мелодия изящной скрипки на фоне идеального исполнения на черно-белых клавишах. Это звучание инструментов так и окутывает камерный зал Ингушского государственного университета. В нем слышится история преданности искусству длиною в 15 лет. Музыкальный калейдоскоп классических произведений. Самым проникновенным образом в нем звучит пьеса Баха и мелодия «Одинокого пастуха» Джеймса Ласта. Звуки льются из-под пальцев Нагима Абилова. Музыкант с 20-летним стажем. Больше специализируется на флейте. Удивительные инструменты и виртуозность его владельца полностью погружают слушателей в музыку. Инструмент меня на самом деле вел за собой в очень разные музыкальные коллективы, обогащал мой жизненный опыт. Действительно, он дал мне возможность даже увидеть весь Казахстан, все города практически. Вот с ним мы также и выезжали за пределы, за границу, в Германию. А так я благодарен своей специальности, профессии, инструменту. Я думаю, считаю его уникальным среди духовых инструментов. После каждой композиции овации Александр Аристов взял в руки саксофон больше 20 лет назад и понял, это тот самый инструмент, который вместе с музыкой учит видеть мир во всем его многообразии и чувствовать его красоту. Это он хочет донести и до своих учеников. В основном упор идет на сольфеджио и специальность. Я имею в виду пока предметов какие-то, как литература или хор, еще. Просто инструмент. Да, инструмент, в учебном процессе, как обычно, учим пьесы, гаммы, этюды, растем, развиваемся, готовим. У меня дети уже ездили в Нальчик, ездили в Ставрополь, кажется, не помню, что они лауреаты, дипломанты. Талантливые, вдохновленные все 15 лет. Сегодняшний концерт – это своего рода демонстрация. В студии нет случайных людей. За каждым преподавателем большой опыт работы. А главное – любовь к творчеству, которые окупаются. За этот высокий профессионализм и вклад в развитие музыкального искусства Ингушетии именинников наградили благодарственными грамотами от регионального Минкульта. Самое главное, я пожелаю, талант у вас есть. Здоровья. Крепкого здоровья. У вас есть теперь мощная поддержка в нашем месте. Понимаете, Айна,
у вас есть все. И мы все, и еще в этом году мы заложили ряд инструментов музыкальных, чтобы вы знали. Сегодня в студии работают 20 педагогов. В их числе Аслан Костоев, бывший выпускник, а ныне преподаватель класса фортепиано. Обучение в студии искусства открыли для него двери в Ростовский колледж при консерватории имени Рахманинова. Успешно его окончив, он вновь вернулся в родную альма-матер. Пока набираемся опыта. Тоже стараюсь все, что знаю, дать. Набираюсь опыта у старших преподавателей. Считаю, что студия для очень многих детей открывает и будет открывать такие возможности. И как минимум просто широко просвещать массы в смысле культуры, в смысле искусства, в смысле музыки. Такая возможность есть сегодня у более сотни воспитанников студии. За это именинников благодарят в первую очередь родители. Ребенок с удовольствием занимается по классу фортепиано. У нас педагог Макарова Алла Николаевна. Очень довольны именно не только по фортепиано, там все специалисты, каждый специалист в своем деле. Хочу сказать спасибо всем, кто причастен, и не только педагогам, и всем родителям, кто вообще причастен к этой студии, и кто работает, кто учится, потому что мы получаем от этого огромное удовольствие. За все время своего существования студия искусств смогла создать свою летопись истории с множеством событий и достижений. Ее выпускники участвуют и побеждают в международных конкурсах не только в России, но и за ее пределами, а многие уже и работают. За эти годы был поставлен первый на Северном Кавказе молодежный киносериал «История одного класса». Фатима Ахкильгова поставила его. Было выпущено 18 выпусков детского юмористического киножурнала «Хольгиш». Это аналог «Ералаша». И наши дети после этого отделения, после обучения на отделении музыкальный театр, поступали дальше уже нашли себя именно в таких профессиях, актерских профессиях. 15 лет – это определенный рубеж, высокая ступень, на которую нужно было подняться. На вопрос, что пожелать на юбилей, ответ у именинников простой – отпраздновать столетие, сохранять и приумножать традиции студии, чтобы уже на следующий юбилей они могли наслаждаться такой же чистой и проникновенной музыкой в исполнении уже своих воспитанников. Жарадат Хулхоева, Асхаб Белакиев, Новости 24. В Магасе на стадионе имени Магомеда Парчеева прошли соревнования по зимним массовым видам спорта. Участие приняли учащиеся школ и вузов. Организатор турнира – Центр культуры, спорта и туризма, а также столичная администрация. Что происходило на поле, расскажет наш корреспондент Тамерлан Хамхоев. На стадионе «Нарт» в Магасе снег еще не растаял, а значит, можно провести соревнования по зимним видам спорта. Радость детей и азарт в глазах у студентов. Мероприятие получилось на славу. Дети, учащиеся школ, могут попробовать себя в метании снежков, в лыжном беге и так далее. У вас именно зимняя направленность. Вот. Также приготовили еду для всех участников соревнований, так как, естественно, мероприятия спортивной направленности, всем победителям будут выданы соответствующие награды в виде медалей, грамот и так далее. Снега в этом году было мало, вот решили не упускать возможность провести мероприятие, приуроченное, можно сказать, в честь этого самого снега. Помимо игры в снежки, ребята соревновались и в лыжном забеге. Здесь, несмотря на отсутствие опыта у большинства участников, интрига сохранялась до последнего. И тем не менее, победитель все же был определен. Я сегодня в первый раз начал кататься на лыжах. Сегодня были соревнования, мы выиграли. У меня равновесие хорошо получается, держать на руки, быстро встают. А дальше будешь тренироваться, чтобы лучше уметь кататься? Не знаю, может быть. В Ингушетии есть даже собственная команда по лыжным видам спорта. Ребята периодически выезжают на сборы со своим наставником и вполне могут скоро громко заявить о себе на соревнованиях. Со вторым курсом выезжаем на сборы каждый год. Сейчас со мной как раз второй курс. Мы недавно приехали со сборов. Они тоже впервые, конечно, стали на лыжи. Ну, кое-чему научились уже. Сильно развивает ноги, особенно вот мышцы ног. Очень хороший вид спорта. Снега в этом году пришлось ждать до февраля, но это никак не повлияло на зимнее настроение жителей Ингушетии. Сейчас снега выпало с лихвой. Да, мы же обычно летом часто проводим здесь спортивные мероприятия, и мы на этот раз решили зимой провести зимние спортивные мероприятия. И вроде бы хорошо все прошло. Я сегодня здесь участвую как сотрудник мэрии, конечно, как организатор.
А так с удовольствием попробовал бы. И уверен, сейчас все разойдутся, я по-любому попробую лыжный спорт. Мне кажется, это очень интересно. Со стороны вижу, как ребята с удовольствием катаются. После завершения соревнований состоялось торжественное награждение победителей и призеров. Им вручили кубки, медали и грамоты вместе с ценными призами. Отдых на свежем воздухе плюс сытный обед. Отличные впечатления после такого дня обеспечены надолго. Тамерлан Хамхоев, Майрбек Миржоев, Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетии и до встречи в эфире.